Ну, чистый отросток чуть-чуть выше, и что? Так за что, говорит, Это не смещение? Да нет, это не смещение. Смещение было дальше, в шейном отделе, я поправил. Не знали, что там есть смещение. И сразу голова чуть-чуть дальше начала поворачиваться. Понятно? Но для того, чтобы вот тут расправилось хоть как-то, а может оно так и останется, надо расслабить вот эти все мышцы, потому что из-за того, что в спазме мышцы, конечно, будет вот пружинку с ручки взять вот так давить, куда ей? Надо куда-то выворачиваться. Вот тут так само. Понятно? Надо расслабить мышцы, потому что убивался, боксом занимался, чем-то еще занимался. Массажи делал нормальный, не делал. Если делал, то раз там, ну вот, так я хотел. Мышцы должны быть нормотомичные. Вот если вот отсюда должны работать вот так, а вони тільки вот так роблять. Куда позвоночнику? За цього грижі протрузії роздавлюються. То ще нормальне МРТ на такі вот. Когда он делал? Делал. Давно? Да, наверное, полгода назад. Ну, свежее МРТ. Так то ще й нормальний позвоночник на такі вот. Да, ненормальный. Тільки ж спазмировано все. Надо сейчас расслабить мышцы чуть-чуть, и все оживет. И перестане в голове шуметь. Ну, только быстро можно не перестать. И перестане болеть полголовы. Понятно? Полголовы болить того, що вже затягнуло сторону, аж тягне отак. Воно затягнуло з усім, і крило вот это затягнуло, все, болить воно. Вот оно, вот здесь. А вот это чепуха. Понятно? То есть чистий отросток. Це не означає, що там щось сміщено. Я можу сказати, да, тут сміщено, зараз ми молотком ударим. Нет, ну я ж вас как бы как специалиста слушаю. У меня прошло куча таких людей. Тысячи. Вот баночек только стоит, штук 50. Те, что на поддержке, там мы вытягиваем, они поддерживаются. Вот это тут почти ничего нема. У меня там с синдромом Рейно, с ревматоидным артритом. Такие, что тут, ну, короче. А тут здоровий парень приїхав, ось тут у мене, каже, скривилося, там скривилося. Це чепуха все, просто ми зараз... Так для вас це не чепуха. Так я вот говорю, кожного чоловіка свої мислі. Якщо мислі уведуть, що я там піду, ось мені тут треба управити, і тоді в мене все буде нормально, то це буде неправильно. У нас зараз знайдуться з молотками, тут зараз вже цих ударних технік з'явилися куча. Стоять. Голова не закружилась? Ні. Хорошо, підходимо опять сюди і стоїмо. Могу сказати точно, що тільки полічимося, стане легше. Не уговарюю, просто... Нет, а вот это уйдет? Да, и Вот это не уйдет уже ніколи. Нет. Воно вже тут где-то ще з дитинства затягнуто, тому що так воно... Вот этого первый раз... Там глянеш в зеркало. Це не Лучше тільки... я этого не знал. Так это говорит о том, что я садимся. Да. Это говорит о том, что я спрашиваю, есть паническая атака или тревога, а вы говорите нету. Так вот, лучше бы я этого не знал. Значит, это уже на панику похоже. То есть я свои выводы делаю. Значит, или тревога, или паника есть, вы просто не понимаете, что это таке. И сейчас мы иголами начнем колоть, и як будем выше подниматься, будет страшнейше. Понятно? Тоді я сразу ще определю. На что я сказал, да? Так тут его грудь, так одна грудь больше, одна меньше, что не видели? На что я сказал, да? Ну, в зеркало посмотрите, ложите лоб. Это говорит, что давно это уже происходит, все. А когда вот так начинают переживать из-за вот это просто, значит, говорит о том, что тревога есть. Нет, я просто не переживаю, я, ну, как бы я этого не знал, ничего не видел. Ну так посмотрите, присмотритесь. Я сейчас еще Нет, я уже... Я ще можу понаходити кучу всього, но я вже зрозумів, що лучше не Да, говорити. нет. Больно так? Ну, чувствую. Ну так вот, у нас шкала боли от 0 до 10. Если начиная там уже 6, 7, 8 говорить, я буду сбрасывать. Хотя для первого раза сильно делать нельзя, надо посмотреть, как будет организм реагировать. Понятно? Поднимется давление, не поднимется. Как будет это происходит. Я уже для первого раза делаю клетку. Ну, чтобы
хоч якийсь результат з першого сеансу. Но може бути таке, що тільки перші 3 сеанси може бути обострення. Понятно? А в воскресенье на теннис можно пойти? Или нет? Можна, якщо це маленький теніс, ну тільки з чого не робити. Ривки оцих може сміщатися отут. Ну проверим, если не сместится, значит можно. Если сместится, больнее станет, приедешь и опять поправишь. Ну, дело ж не в тому, що воно ж не тільки сміщається, воно ж напруга йде. А ну-ка, і заводить мышцы в спазм, те, что я размягчаю. Ну я же не знаю, как вы играете. Если вы на месте стоите. Нет, я не на месте стою, я наклоняюсь. Если вот эти все рывки, то лучше пока не с этого не делать, а полечиться. А потом, як мышцы хоть якось стануть нормотомічні, тоді і грай скільки хочеш. Зараз нагрузок ніяких в спортзалі, ніяких отжимань, ніяких турніків, там, ніяких брусів, ні от пола не отжимаємося, нічого. Просто можна отжиматися, но ну, щось робити можна, тільки мишці больні, я їх тільки чуть-чуть починаю виводити, а будуть сразу, навіть невелика нагрузка, їх будуть заводити в спазм. І все. А може і не будь такого. Треба пробувати. Ну лучше не пробувати, тому що це все деньги і время лічення. А потім ще свої мислі прийдуть у голову, особливо у кого панічні атаки, тих мислів своїх, вони уводять від мене. Понятно? Свої ваші мислі, от у кого панічні атаки, їх уводять, половину пацієнтів уводять по різним причинам. Так от я перед сеансом уговарю. А потом я перестаю уговаривать, потому что, значит, так суждено. Некоторые знайшли, хто може робити, а потім їх увело по різним причинам. Даже легше стає, а їх уводить. Ну і все. Що зараз? Може в руки, в ноги що-то йде, що? Отак, що? Це сильно больно? Ну, чувствую. А в руки, в голову що-то пошло? А? Ну, такое что-то есть. Ну, какое? Прилив якийсь. А ну-ка сели посмотрели вот так, может разъяснилось в глазах. Да. Ну так вот это уже не докачивало, сейчас разъяснилось, стало лучше. Так, а ну-ка, стоп. Хотя бы все уже, больше сильно не буду. Лоб, чтобы не натерся, хотел прокладку положить. Ну все затягнуто, бачиш, це слабше трапеція, це ось затягнуто. Это и болить, наверное, да? Ну хорошо, ладно. Ложим вот так руки. Вот так, да. И ближе подтянем чуть-чуть. Тільки не ударимся там ногами. Раз, да. Руки вот так. Раз, раз, раз. В хорошем состоянии. Только надо ще толчок дать организму, чтобы він підхватив. І ще можеш раз жениться, понял? Третий раз уже. Ну, це ще четвертий. А так все затягнуто, руки не піднімай.